Все мы в ожидании большого события в мире спорта, а именно проведения первенства России среди юношей по греко-римской борьбе, которое, к нашему с вами счастью, пройдет у нас в Ингушетии. Сейчас мы с вами находимся в подготовительном лагере нашей сборной, который базируется в спорткомплексе Ади Ахмад сельского поселения Троицкое. Подобная подготовка – это целый педагогический процесс и включает в себя техническую, тактическую и физическую подготовку, а именно овладение техническими навыками, необходимыми в греко-римской борьбе, умениями грамотно и правильно строить схватку с разными противниками, и морально-волевая подготовка, которая помогает воспитывать волевые качества, столь необходимые юному спортсмену для победы. Задача тренера на занятиях по греко-римской борьбе – не вытягивать всех до среднего уровня, а больше работать индивидуально с сильными спортсменами. Больше всего происходит отсев, когда становится неинтересно тренироваться с сильным спортсменом. Тактическая подготовка спортсмена предполагает усвоение теоретических основ спортивной тактики, изучение данных о спортивных соперниках, практическое освоение тактических приемов, их комбинаций и вариантов, вплоть до приобретения совершенных тактических умений и навыков, воспитание тактического мышления и других способностей, определяющих тактическое мастерство. Сейчас у нас этап, у нас более идет подводка. Все уже сложные тренировки прошли, под конец ничего не наберешь. Сейчас максимальный правильный сон, утренние прогулки, обеденные прогулки и вечером, вот как сегодня, у нас пуш-пуш тренировка. Это 6 минут отработки плюс 2-2 борьба. Загруженность уже все закончено. Больше акцент ставим на подводку. У каждого спортсмена есть свой бросок, допустим, бросок вертушкой, суплес, и каждый оттачивает свой бросок. Как расцениваешь шансы нашей сборной? На что мы можем претендовать? Сами шансы планируем, по крайней мере, думаем на 2 золота, серебро и 2 бронзы, как-то так примерно, есть ориентир. В любом исходе спорт, он же непредсказуем, думаю, ковер покажет. К зрителям, к младшим ребятам нашей республики и вообще всех вместе взятых хочу обратиться, чтобы занимались спортом, приходили в секцию греко-римской борьбы. Это, конечно, спорт не однодневный, тут надо работать, есть падения, взлеты. Взлеты приятные, падения надо как-то быть терпеливым все-таки. Сегодня греко-римская борьба у нас на хорошем этапе развития. Плюс есть поддержка Алихана Харсиева, Асламбека, братьев. Помимо этого, еще есть ребята, патриоты нашей Родины, которые помогают всячески, как могут. Так что, я думаю, есть смысл заниматься нам в Ингушетии греко-римской борьбой. Так как испокон веков, у нас дается очень этот спорт. Очень много чемпионов мира, олимпийских чемпионов. Я думаю, не стоит прыгать туда, где неизведано. Тут уже дорожка вся набита, есть опытные тренера, в сборной есть тренера, Манкиев есть, также Дашлакоев есть, Али. Так что зачем, я думаю, куда-то в другое место прыгать, надо нам давить на греко-римский спорт. Это более, я думаю, нам даже нужно сделать как-то традиционно его внести в ингушский народ. Я не говорю за вольный спорт, вольную борьбу или другие. Там более как-то Дагестан, другие республики, уже все на подхвате у них. А у нас дается греко-римская, у нас в мужиках, молодежки, юноши, около 6-7 сборников. Я думаю, надо развивать и прививать ее нашим детям. В соревновательном периоде проводятся учебно-тренировочные занятия в целях совершенствования избранных приемов и комбинаций действий, с помощью которых юный спортсмен старается выиграть предстоящие соревнования. Тактическая подготовка борца греко-римского стиля к встрече с основным противником на предстоящих соревнованиях при продолжительности тренировки до 3 часов и небольшой нагрузки, а также проведение учебно-тренировочных занятий на свежем воздухе в цели развития основных физических качеств, выполняя специальные упражнения с отягощениями и с партнером, кросс в равномерном темпе на 2-2,5 км,
спортивные игры по средней нагрузке и активный отдых в соревновательном периоде дает возможность максимально восстановиться перед стартом. Готовя на все 100%, так как подготовка была очень успешной, тренировались, трудились, к этому долго шли. Сейчас должны полностью выкладываться на все 100 домашних условий. Это первенство, которое будет проводиться у нас дома. Что оно значит для нас? Это для нас большая честь, так как такое мероприятие в греко-римской борьбе проходит у нас впервые. Это поможет вовлечь молодежь к спорту. В тренировках по греко-римской борьбе юные спортсмены сознательно моделируют соперников, способны дать анализ их технического мастерства. В этом случае борец хорошо понимает стремление соперника в схватке, тактически правильно пользуется своим техническим мастерством. В достижении победы, используя все свои внутренние ресурсы. Если борец принимает неправильное решение, это значит, что у него нет достаточных знаний по этому вопросу. Задача тренера выяснить, что из изученного материала не усвоено занимающимися, в дальнейшем объяснить, почему действия были неудачными. Проход защищенный. Берем руку, один, чтобы не было, вот так, ты ж домой уткнешь. Момент, ты ж домой ты шел, да? Всегда, вот, задом, вот. Ты ж ходи, стой. Ты ж ходи, шел, да, стой. Все, это еще, прием. С руки, в борьбе ожил. Халяться ее, ближе к борьбе еще. Не просто так поддаваться, ближе к борьбе. Соперник помогает, душа, сопернику. Болбишь, душишь, больше, раз, на руках, на него, давление. Вот момент, вот. Нижний сразу партию защиту принимает, нога не дает. Отработки, они фундамент. Еще раз. В борьбе, через руки, раз, забирая. Я вода, я давление, вот, момент. Вот. Это перевод еще. Перевод. Мышцы. Перевод. Ты что решил? Жягча. Тазом, сразу тазом в него. Вот. И паузу решил жать. Я паузу ложу. Уйдем. Сразу голову вверх. Движение, есть движение. Давление ниже, вот давление. Движение сразу же идет. Тогда уже соперник кут. Защита принятия кут. Это перевод еще. Наиболее характерной чертой, свойственной каждому высококвалифицированному спортсмену, безусловно, является исключительная сила воли. Недаром в подготовке спортсмена воспитанию волевых качеств, смелости, настойчивости, уверенности, находчивости придается не меньшее значение, чем развитию физических качеств технико-тактической подготовки. Необходимо уделять максимальное количество времени тактической подготовке борца греко-римского стиля. Тактическая подготовка подразделяется на общую и специальную, а именно специальная тактическая подготовка греко-римской борьбе направлена на освоение и совершенствование техники. Этому способствует перенос тактических умений и навыков, приобретенных в результате освоения тактик смежных видов спорта, в чем и состоит основной прикладной смысл общей тактической подготовки спортсмена-борца греко-римского стиля. В борьбе используются элементы тактики других видов борьбы. Одновременно общая тактическая подготовка содействует воспитанию тактического мышления, координационных и других важных в греко-римской борьбе как виду спорта способностях. И именно для этих целей был специально приглашен тренер сборной России по греко-римской борьбе Али Тошхоклоев. Я прилетел сюда по приглашению главного тренера республики Рустама Белхароева, чтобы совместно подвести сборную команду республики Ингушетии по греко-римской борьбе первенство России, которое у нас пройдут в эти выходные во Дворце спорта Магаз. Вся основная работа проделана до 10 дней, до старта, когда остается 10 дней, мы сокращаем нагрузки и уже идет подводочная часть, больше игры, больше подвижности, чтобы они были свежие к главному старту, чтобы вышли на пик формы своей. А как оцениваешь уровень развития греко-римской борьбы в нашей республике? Ну, греко-римская борьба, если сказать в двух словах, всегда
была на хорошем уровне у нас. И вот это наследие, которое нам передали наши старшие, мы сегодня стараемся достойно пронести и передать следующему поколению. Ну, на сегодняшний день уровень греко-римской борьбы во всех возрастах у нас достаточно высокий. И у нас ребята борются по всем возрастам на европейских, мировых стартах. И, соответственно, мы завоевываем медали. Я считаю, греко-римская борьба – это наш вид спорта, ингушский вид спорта. Мы в этом сегодня превосходим другие регионы. Нас ждет праздник российского масштаба. То есть мы проводим отбор внутри страны, и те ребята, которые попадут в сборную команду страны, они будут представлять нашу страну на первенстве Европы, мира и Олимпийских игр, которые проводятся раз в 4 года. То есть юношеские Олимпийские игры так называются. Все в ожидании этого старта. Это огромный праздник для жителей республики и для болельщиков именно греко-римской борьбы. Да и не только, во всех единоборствах, я думаю, много людей будет присутствовать. Прогноз не могу сегодня сказать, свое мнение, свое видение сказал бы, что мы рассчитываем на 2 золотые медали и несколько медалей разного другого достоинства. То есть серебряные, может быть, они будут бронзовые. Хотелось бы, конечно, это мое видение, опять же, я повторюсь, 2 золотые медали. Имея возможность находиться на маленькой родине, хотел бы всех пригласить, всем порекомендовать занятия спортом, вести здоровый образ жизни и поддерживать наших спортсменов на предстоящих соревнованиях не только на первенство страны, которое у нас пройдет, но и на всех спортивных мероприятиях. При проведении тренировочных занятий в борцовском зале особое внимание уделяется общеразвивающим и специальным физическим упражнениям, которые направлены на развитие основных физических качеств юного борца греко-римского стиля. Особое внимание в подготовительный период тренер обращает на совершенствование технической подготовки, изучению новых приемов и комбинаций, а также повышению тактической подготовки. Техника в греко-римской борьбе сложная, содержит большое количество всевозможных атакующих, защитных и контратакующих технических действий. При этом техническая подготовка спортсмена-борца – это процесс обучения технике движений, свойственный данному виду спорта и необходимых в нем, а именно общая техническая подготовка борца греко-римского стиля направлена на овладение разнообразными двигательными умениями и навыками из вспомогательных видов спорта. При правильно построенном учебно-тренировочном процессе, помимо таких качеств, как сила, выносливость и другие, развивается целеустремленность, инициативность, решительность, смелость, умение преодолевать трудности, стоящие на пути к успеху, психологическая настроенность. С каким бы сильным противником ни предстояла схватка, всегда нужно настраивать себя на выигрыш. Даже у самого сильного спортсмена есть недостатки, нужно только видеть их и уметь воспользоваться ими. Недооценивать противника нельзя, но и убеждать себя в его исключительной силе и неуязвимости тем более нельзя, так как неуверенность в своих силах – залог поражения. Наши юные атлеты реально видят свои возможности, убеждены в успешном исходе схватки, результативности своих действий и настраиваются на решительную победу. Что для тебя лично значит участие на этом турнире? Я впервые принимаю на таком масштабном уровне в соревнованиях, и для меня это значит выиграть первое место в нашей, как он, республике проходится. Из-за этого мне надо постараться выиграть первое место. Как давно занимаешься греко-римской борьбой и почему выбрал именно этот стиль борьбы? Я занимаюсь с 13 лет этим видом спорта борьбы, потому что он популярен и самый древний спорт вида. И он дает характер, развивает. И он еще дает тебе уверенность в себе. Я всех прошу прийти на наш масштабный уровень соревнований и поддержать наших ингушских спортсменов.
им поддержка очень нужна. При атаке или с целью преодоления сопротивления противника техничный борец целесообразно использует возможности мышц, включая их в работу последовательно или одновременно. Кроме того, он активно использует свой вес, инерцию движения массы тела, а нередко усилия и инерцию движения противника. Все это позволяет техничному борцу преодолевать сопротивление физически более сильных соперников, то есть отчасти компенсировать недостатки силовой подготовленности, а также положительно влияет на специальную выносливость. Техничный борец тратит меньше энергии в схватке, так как включает в работу только те мышцы, которые в данном движении выполняют какую-либо функцию. Он не скован, поскольку уверен в своей способности отразить внезапную атаку противника. Он дышит свободно и поэтому меньше утомляется, что позволяет вести активную борьбу на протяжении всей схватки. А именно эта способность – показатель высокого уровня специальной выносливости борца. Тренерский состав нашей сборной удовлетворен той формой, которую набрали юные борцы к предстоящему первенству России. На данный момент ребята все подошли очень профессионально. Сейчас все ребята в хорошей форме. Просто сглазить не хочу сглазить, да, соревнования покажут. Но на данный момент все тренера довольны, в том числе и я, что ребята подошли четко, без травм, пока все нормально у нас. Алихан, соберутся лучшие юношеские борцы со всей России. Кто из них может составить самую большую конкуренцию для наших парней? Ну, в каждом весовом категории есть ребята, которые... Есть в каких-то весах ребята, которые очень хорошие. Судя по прошлому году, есть ребята, которые стали первые, там, допустим, с Евлоем Байсаром боролся кабардинец один. Но в прошлом году мы его выиграли. В этом году пока не сталкивались, но мы надеемся, что мы этот раз повторим результат. И в этом весе тоже есть ребята у нас с зала. Пару ребят хороших. Ну, надеюсь, мы железно должны в тройку войти и выиграть этот вес. А так в каждом весе конкуренция сильная у нас очень, так как 50 регионов приезжают, а приезжают ребята действительно очень хорошие, самые лучшие приезжают. Они, каждый округ проводится отбор, и тройка попадает на Россию. Так что слабых не будет. Скажи, этот стиль борьбы, его популярность в нашей республике растет? Если да, то за счет чего? На данный момент греко-римская борьба очень сильно поднялась в нашей республике, и это ни для кого не секрет, и все мы понимаем это хорошо. Руслан Белхароев сам как спортсмен хороший, он сейчас возглавляет сборную Ингушетии, главный тренер Ингушетии, да? Так как он сам боролся, результаты хорошие. Ну, человек, можно сказать, знает свое дело хорошо. За счет этого, я думаю, борьба поднялась. Если сказать честно, за счет этого, я думаю, борьба поднялась. Просто последние были моменты у нас, когда греко-римская борьба не очень сильно была развита. Но сейчас совсем другая картина у нас уже. Я всех призываю, молодых ребят, проходить в греко-римскую борьбу, так как греко-римская борьба в первую очередь, как вам сказать, характер закаляет очень сильно. И по жизни это очень пригодится каждому ребенку. А то те ребята, которые не в состоянии, скажем, здоровье не позволяет, приходите, смотрите, учитесь. В любом случае, я думаю, польза из этого какая-нибудь выйдет. Воспитание устойчивых волевых качеств возможно только тогда, когда спортсмен в жизни и на тренировках постоянно и настойчиво преодолевает стоящие перед ним трудности. Упражнения, технические действия, их проведение, задачи, стоящие перед борцом в достижении победы в схватке, являются главными в воспитании волевых качеств. Настойчивость и упорство выражаются стремлением достичь намеченной цели в умении преодолевать трудности. Приучение к самостоятельности всегда должно оставаться главным в воспитании борца. С первых шагов борец должен приучаться самостоятельности не только на ковре, но и выработке методики тренировки, дозирования нагрузок. Конечно, это не означает, что спортсмен полностью освобождается от опеки и влияния своего наставника. Их совместная работа в этот период представляет собой содружество двух объединенных одной целью людей.
В таком содружестве и спортсмен, и его тренер ищут пути к поэтапному достижению самого высокого результата. Победа на общей России – это мой один шаг к моей главной победе к Олимпийским играм. Я выиграл путевку на общую Россию, рассчитываю попасть там, выиграть, настроен на победу. И сбор у нас проходит, подготовка к этой общей России, нормально все готовы. Я бы хотел, чтобы побольше земляков пришли нас поддержать, а мы порадуем вас красивыми победами. Известно, что борец должен быть сильным, выносливым, быстрым, ловким, гибким и, наконец, смелым и решительным. Он должен уметь логически мыслить и быстро соображать, чтобы составлять правильный тактический план схватки и вовремя принимать необходимые решения. Развитие волевых качеств, как и развитие любого другого физического качества, ведется также последовательно и постепенно. Наличие у занимающихся таких качеств, как настойчивость и упорство, являются очень ценными и гарантируют шансы на победу. И вот в качестве дополнительного бонуса для наших телезрителей нам предоставилась возможность пообщаться с нашим именитым прославленным бойцом ММА. Молса, помимо того, что ты сам выходец с этого стиля борьбы, почему еще ты избрал этот лагерь для подготовки? Ну, здесь очень хорошие спарринг-партнеры, замечательные тренера, которые в свое время тренировали меня именно в стиле греко-римской борьбы. Вот. Благодаря именно этому залу, этой школе, этим тренерам, которые привили мне мою борцовскую базу, выносливость, пластичность, терпение, силу духа. Можно бесконечно перечислять все те плюсы, которые именно в этом зале, в этой школе я приобрел. Вот. И помимо этого, эти ребята сейчас должны выступить 9 числа на чемпионате России, который у нас будет проводиться в спорткомплексе «Магаз» имени Берда Евлоева. И у меня тоже сейчас должен быть бой. И у нас так совпало, что и мой тренировочный лагерь, и этих ребят тоже совпал именно в одно и в то же время. Вот. Это очень удобно. И эти тренера очень хорошо готовят на мой предстоящий бой, готовят своих ребят. Молса, как ты расцениваешь шансы наших борцов на вот этом первенстве? Шансы борцов нашей республики, именно этого клуба, я считаю, наверное, на первом месте, нежели других спортивных школ этой борьбы. Вот, потому что в последнее время именно выходцы из этой школы, воспитанники этих тренеров начали занимать первые места на чемпионатах России, Европы, также на чемпионатах мира. Вот, я думаю, гостям, которые приехали сразиться на этом чемпионате России, придется очень сильно постараться, чтобы забрать у наших ребят их заслуженные места. Имея возможность, ты мог бы с чем-то обратиться к нашим телезрителям, к ребятам, которые сидят по ту сторону экрана? Телезрителям, своим соотечественникам обращаюсь с призывом заниматься спортом, здоровым образом жизни, поддерживать наших бойцов во всем и дома, и приходить на эти турниры, которые очень удобно посещать, так как эти турниры такого высочайшего уровня проводятся у нас дома. Вот, призываю всю нашу молодежь, всех наших ребят, которые хоть как-то болеют за нашу любимую республику, прийти и поддержать наш спорткомплекс 9 числа, поддержать наших борцов. Советую всем прислушаться к словам человека, чьи слова дорогого стоят.